Слава Богу, это милость Божья, та забота Божья о нас. І Бог все нам дав для жизни, для благочестия, щоб ми только благодарили, не забывали Его Голос, прославляли його святое ім'я, для этого Бог нас и призвал, і оправдал, и помилував, и просил, особливо язичників, для того, щоб славили Бога. Это день особенный, как уже братья замечали. Особенность -то в том, что наши друзья, близкие, родные, дети, внуки сегодня будут умирать, их будут хоронить, а мы будем наблюдать за ними. Интересно, да? Но обычно на похороны все плачут, рыдают за своими близкими, родными, прощаются. А у нас, наоборот, как-то неестественно. Вместо плача да, радуются все, песни поют, музыка играет. Что на похороны не очень естественно, правда? Да, это особенные похороны, это особенное торжество и особенный праздник. И мы будем наблюдать эту картину и из этого извлекать для себя что-то полезное. В свое время Христос сказал такие слова ученикам своим, что смотреть ходили вы у пустыню. Он имел в виду там Заяна крестителя. Что мы пришли сегодня посмотреть? Что мы увидим? Что мы извлечем для себя полезное, назидательное и поучительное? Я читаю место Писания, которые знакомые. Для всех нас это слова Иисуса Христа, который после Воскресения явился своим ученикам и дал им такое, как многие проповедники говорят, великое поручение. И в чем это поручение заключается? И сказал им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет. А кто не будет веровать, осужден будет. Вот такие слова, такое поручение дал Господь своим ученикам, заповедал это им и говорит, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всему творению. Слава Богу! Это добрая новина, Евангелие. Это есть добрая весть, радостная весть, приятная весть. В чем она заключается? Она заключается в том, что кто будет веровать, спасен будет. А кто не будет веровать, осужден будет. От чего мы спасаемся? Какая угроза для нас? И почему это так радостно, торжественно, приятно? Конечно, буквально физически многие наши соотечественники, сограждане сегодня спасаются от войны, о которой мы слышим, но слава Богу, не видим. Но знаем, что там на Востоке каждый день умирают, гибнут люди и многие беженцы, миллионы украинцев спасаются. Кто в Европу, кто в Америку, кто в Канаду, кто куда спасаются, от чего? От смерти спасаются. Опасность пришла, война идет, враг наступает, убивает, грабит, насилует, отнимает, и многие спасаются. Но не об этом говорил в свое время Иисус Христос. Есть еще более опасность, не просто физическая, для нашего тела, для нашего внешнего человека, но есть очень большая гроза и, упа и опасность для нашего духовного человека. Писание говорит, что человек, он не только имеет тело, но в нем есть и дух, и душа. Это то, чего мы порою не замечаем, о чем мы не думаем, о чем мы мало беспокоимся и заботимся, потому что все труды человека для рта его, а душа этим не насыщается. Душа это тот духовный, тот внутренний наш человек, который Бог дал от себя, от своего духа. И мы читаем в начале бытия, где Бог сотворил человека, и Писание нам говорит, что когда Бог сотворил его из праха земного, то вдунул в лице его дыхание жизни дух жизни от себя, от Бога. В этот прах Бог вдунул эту жизнь. И с того времени человек стал душою живою. Это не просто ходячий труп. Это живая душа, в котором жизнь дарована от самого Бога. Но мы знаем то, что произошла катастрофа. Нашелся противник Богу, Божьему творению, которого стала цель, задача такая одна – украсть, убить и погубить. И этот враг души человека – это не Путин, это не просто танки, это не просто какие-то другие воинские урудия, но это сам дьявол. Он ищет, кого украсть, кого убить и погубить духовно, внутренне. Ту жизнь, которую Бог дал от себя, он ищет, как бы ее отнять, как бы ее украсть, как бы ее погубить. И воспользовавшись тем, что Бог дал человеку такую заповедь, чтобы он не вкушал от дерева познания, от дерева греха, познания добра и зла. Потому что в день, который он кусит от этого дерева, он смертью умрет и умрет не просто физично, но умрет духовно, потеряет ту жизнь которую Бог дал ему от начала. И дьявол взял повод от этой заповеди, и он искал, как человека обмануть, обольстить, обхитрить, чтобы украсть эту жизнь, чтобы погубить ее, чтобы умертвить ее. И ему это, большому сожалению, удалось. И мы знаем эту историю, что он так лестью подошел к жене, к Еве, и с таким вопросом, подлинно ли, правда ли, что сказал Бог, что в день, который вы кусите от этого дерева, то вы умрете. Это неправда. Но в день, который вы вкусите, откроются глаза ваши, и вы будете знать, что такое добро и что такое зло. И этим ему удалось обмануть, обольстить жену, она ела от этого запретного дерева, и этим самым она потеряла жизнь. Потому что над ним избылось то слово, в день, который ты вкусишь от этого дерева, ты смертью умрешь. С того времени все рожденные от семени Адама находятся во власти смерти во власти дьявола, во власти ада. И это, если можно так выразиться современным языком, пожизненное заключение. Нет выхода, нет избавления. Ты приговорен, в камеру тебя закрыли, и ты ждешь, пока там буквально физически не умрешь. Но как раз в это время, когда люди находились в таком пожизненном заключении, в рабстве дьявола, смерти, греха, зла, пришел Христос на эту землю. Бог Сына Своего послал, который принял плоть человеческую на себя, и Он ходил и проповедовал Евангелие. Он проповедовал, возвещал добрую такую новость. И в чем она заключалась? Есть выход из вашего положения жителей этой земли. Вы можете освободиться от этого пожизненного заключения, от этой смерти, от этого приговора Божьего суда и Божьего наказания. И это освобождение вы можете получить через в веру. Кто будет веровать, спасен будет. Кому верить? Во что верить? Какая цель всего этого? Мы знаем, что апостолы ходили, проповедовали, учили. И Павел говорит, что мы проповедуем Христа воскресшего. И умершего, и который придет, чтобы взять верующих в Него от этой земли. Когда Филипп проповедовал Евангелие, и Бог послал Его на одну из дорог, и Он там увидел Евнуха, который ехал на своей колеснице, и Господь говорит: пристань к этой колеснице. И когда Он пристал, то он услышал, что он читал книгу пророка Исаи, что о Христе, что он будет как агнец закланный. И он, читая это, Филипп говорит, ты разумеешь, что читаешь? Он говорит, как могу разуметь, если кто не объяснит и не расскажет? И Филипп начал ему из этого места Писания свидетельствовать и проповедовать об Иисусе Христе, который как раз и есть этот Агнец, который берет на себя грехи всего мира, который вкусил за всех человеков смерть, который ради нас пошел в ад, в державу смерти, чтобы победить, чтобы отнять ключи ада и смерти. И когда этот Евну слышал, Эту проповедь, это свидетельство. И как раз по дороге они приехали, где была вода. И Евну говорит: Филиппу, вот вода. Я хочу креститься. Можно мне креститься? И Филипп говорит ему: Если веруешь, что Иисус Христос есть Сын Божий, что Он есть тот агнец, который взял на себя твои грехи, твои пороки, то можешь креститься. И Филипп в ответ ему говорит, что верую, что Иисус Христос есть Сын Божий. И они сошли с колесницы, вошли в воду, и Филипп крестил этого евнуха. Что требуется сегодня от всех человеков? Евангелие проповедуется, добрая весть возвещается. Есть возможность освободиться от власти греха, дьявола смерти, зла, от озера, горящего огнем и серой, от второй смерти. Каким путем? Путем веры. Если веруешь от всего сердца, то будешь спасен. Будешь помилован, будешь прощен, если ты примешь креста своим Спасителем. Кто будет веровать и дальше, и креститься, спасен будет. Мы, верую, принимаем Иисуса Христа как Сына Божьего, который заклан за наши грехи, который воскрес для нашего оправдания и который сказал, что я с вами во все дни и до скончания века, и который сказал, что я приду и возьму вас к себе, чтобы и вы были там, где я. Это Христос заповедал, но для этого заповедь такая, кто будет веровать и креститься. Что значит креститься? Это не просто осенить себя знамением Христа. Слово «креститься» оно означает погрузиться. Погрузиться. Куда погрузиться? В воду погрузиться. Вот это и есть крещение, когда нас погружают в воду, это мы крестимся. А то, что люди делают знак креста на себе, то не крещение, а то осеняют себя знамением Христа. Но настоящее крещение – это когда погружают человека в воду, или когда Бог погружает нас в благодать Святого Духа. И мы крестимся водою и крестимся Духом Святым. При этом крещении или при этом погружении, что бы это означало, мы читаем, где апостол Павел пишет послание римлянам. Что же скажем? Оставаться ли нам в грехе, чтобы умножилась благодать? Никак. Мы умерли для греха, как же нам жить в нем? Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса, смерть его крестились, и так мы погребли с ним крещением смерть, дабы, как Христос воскрес из мертвых, славою Отца, так и нам ходить в обновленной жизни. Ибо если мы соединены с ним подобием смерти его, то должны быть соединены и подобием воскресения, зная что наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Ибо умерший освободился от греха. Если же мы умерли со Христом, то веруем, что и жить будем с Ним, зная, что Христос, воскресший из мертвых, уже не умирает. Смерть уже не имеет над ним власти. Ибо, что он умер, то умер однажды для греха, а что живет, то живет для Бога. Так и вы почитайте себя мертвыми для греха, живыми же для Бога во Христе Иисусе, Господе нашем. Кто будет веровать, и креститься. Мы верою приняли, что Иисус Христос, Сын Божий, Спаситель всего человечества, взял на себя грехи всего мира. Слава Богу! Все, кто верует, могут сказать это слово с дерзновением. Но мало того, что мы веруем, нам нужно еще и креститься. Для чего? Для того, чтобы нам умереть для греха для того, чтобы в этом погребении мы соединились в смерти Иисуса Христа. Мы соединяемся его смертью. Он умер однажды за нас, за наши грехи и через это погребение, через это соединение, подобием Его смерти, мы делаемся причастниками Его естества. Мы делаемся причастниками Его смерти, Его воскресения и Его жизни. И это для нас очень важно, потому что когда мы погребаемся, когда мы умираем, грех над нами не имеет власти потому что грех имеет власть над человеком, пока он живой. А те, которые умерли, буквально, физически, они освободились от греха, грех над ними уже не имеет никакой власти. И это физически, и духовно это тоже означает. Когда мы духовно, образно умираем в этом крещении, грех не имеет над нами власти. Мы освобождаемся от власти греха, от власти дьявола, от власти смерти и соединяемся со Христом, подобием Его воскресения, когда мы уже выходим из воды. И апостол Павел говорит, что так и вы почитайте себя мертвыми для греха, живыми же для Бога, во Христе Иисусе Господе нашим. Итак, Христос сказал эти слова, идите дети проповедует. И кто будет веровать и креститься, будет спасен. Спасен от греха, спасен от власти дьявола, от этого рабства, спасен от смерти духовной, которая вторая смерть. Мы знаем, человек физически умирает, но Христос сказал, наступает время, и настало уже, когда все, находящиеся в гробах, услышат голос Сына Божьего, и услышавшие оживут, и изыдут, творившее добро, воскресение оправдания, оделавшее а зло, воскресение осуждения. Вот от этого осуждения, от этой второй смерти человек, который верою принимает Христа и верою во имя Его крестится, умирает для греха, он спасается, он оправдывается Богом, он освобождается от власти дьявола. Он свободен от этого пожизненного заключения. Он может радоваться, наслаждаться спасением Божиим, благодарить и прославлять Его святое имя. Для этого Бог и призвал нас. Для этого проповедуется Евангелие по всему миру, всем народам, всем племенам, потому что э, Писание то говорит, что Христ, Бог возлюбил так весь мир, что дал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Христос сказал в свое время Марии и Марфии, когда умер брат их Лазарь, но он сказал, что он воскреснет. И Христос спросил их, веруешь ли этому? Трудно им было поверить. Но Христос воскресил Лазаря. Христос воскресит и нас. От физической смерти и от духовной смерти уже нас воскресил, освободил и, как говорит Писание, уже посадил на небесах, на своем троне и в своем царстве. Слава Богу! И Библия говорит, вы теперь народ особенный, вы народ святый, вы царственное наследие, вы народ взятый в удел Божий. Слава Богу! Все, кто поверил и все, кто крестился, имеют право радоваться и торжествовать. А сейчас мы приходим к тому, когда будем наблюдать погребение, будем хоронить грешников, чтобы они освободились от греха, и чтобы они воскресли и жили для вечной жизни и для Царства Божьего. Об этом мы помолимся.